Ну вот, в общем, так, ребят, мы отстояли свою вахту, отдали свою дань ШИЭСу. Сейчас вот возвращаемся назад, стопорнулись на блокпосту костер. Вот здесь так вот размеренно проходит жизнь. Ходятся дрова, сюда подвозятся продукты, люди передают, потом дальше через Карака там отправляется все на станцию ШИЭС. Продукты, топливо для генераторов, доски, дрова. Вот так вот выглядит здесь дорога. Вот зима. Сегодня 16 декабря. Власти говорят, что здесь никакое не болото. А вот это что? Нефть разлилась, что ли? Вот так вот выглядит. Вот торфяная вода такая, темненькая. Ну, чистая, в принципе. Мы такой в бане мылись. Ну, вот такой вот характерный окрас у нее. И вот так все здесь выглядит вот таким образом, что кругом вода. Ну, где-то она выступает, где-то нет, где-то она под землей идет. И здесь это все хотят завалить мусором. И вот эти все ядовитые отходы будут растекаться на многие километры по окружности. В радиусе 50 или 100, может, даже километрах. Потом отравлять все сточные воды. Вот такие вот пироги, ребят. Вот так выглядит блокпост. Все красиво. Сыктывкар против мусора. Да все против мусора. Потому что это может коснуться каждого из нас. В каждом регионе могут устроить такую свалку, которая будет отравлять воду. Но особенно здесь это вообще запрещено складировать какой-то мусор, который будет столетиями, наверное, гнить и отравлять будущие поколения. Подождем. Твою маму, да? Я думаю, и не треснет. Треснет. По центру. Ну, сначала надо по краям, наверное, а потом уже в центр обахнуть. Али, подожди. Надо попробовать еще точно в край вот так. Да. Попасть, главное только не по ногам, Алексеевич. Ну, ты нам еще нужен. Есть такой момент. Давайте я попробую. Трещину даст, я вам колонн отдам. Нет! Это кино! Жаль тебе. Опа. Эх. Не поддается. Тяжело. Сейчас край размочалится. Что ты, блин? Тяжело, тяжело. Так вот попробуй. Здесь. Новый надо. Или с кромки отколоть. Плащинами. Плащинами колоть, наверное. Где-то что? Вон она треснула. Здесь вот. Вот здесь. Ага. Это пойдет. Ну, попробуем.
Так, никого нет сзади. — 15 метров огненная стрела сзади, да? Кто говорил-то? Чукали, не могли. Бабушка вышла, 85 лет. 3 раза чукнула и чурка развалилась. Ну вот она знала куда. Ну да. Елочку, щелку, да? Вот как он там? Еще Дедушка Мороз Сейчас ушатался. ее уносить можно. Вот посмотрим, как профессионалы делают дело. Какая чурка? Пошла. Где-то хрустнуло. И потом в этом краю по своем. Оба! Отдыхайте. Это надо. О, Когда она замерзнет, вот она будет отщелкиваться как орешки. А так тепло. Что ты? Болонька заморожена, извини. Замороженная? Ну, такая Долго чурка это не выйдет, делать? Ну, вот такая вот это тяжелая работа. Дровишек наколоть. Маренных чурочек. Каракат. К нам едет каракат. БТР. Вот только на таких машинах здесь ездить, особенно летом. Внимание, ребята, вот столько дров уже наколол Дед Мороз. Виктор Алексеевич, вот столько дров он наколол, а я вот уже столько дров наколол и сложил вот этим вот самым колуном. Это такой тяжелый колун. последний подвиг Деда Мороза и Виконта де Газеля. Да. Прошу внимания, только раз в году, Да. только сейчас. Никогда больше этот момент не повторится. Ну, Прошу. так, вот Белое она. зафиксировать. Вот Белое она. здесь никто ни разу не колол. Да.
Еще, Чистейшая поверхность. еще нету трещинок. Нету следа колуна. Так, а мы сейчас посмотрим и зафиксируем этот момент. Этот знаменательный момент. Дробь. Итак. Барабанная дробь. Да-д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 а. И ничего. Оба! Вот. Вот так русские мужики расправляются с ворогами. Да. Кто у нас с мечом придет, тот отмечай. Кто с колуном к нам придет, да? Только раз в году. Да. Мастерство. Его невозможно ни прокурить, ни пропить, ни проев. Ладно, всем пока. До следующей встречи.